Мандарины, шампус надо доставать. Поднимайтесь скорей, Новый год встречать. Ща достанем гирлянд, елку нарядим. И в костюмах свиней ночью затусим. Включим один дома, 5 частей подряд. И на 20 тысяч мы закупимся петард. Замутим хороводы возле Оливье. И iPhone 10 вы дарить решите мне. Будем мы 10 дней только есть и пить. А закончится еда, к друзьям пойдем тусить. Пахнет в доме уже елкой и сосной. Освежитель воздуха купила я такой.